Всем привет! С вами Югайд, и это Mighty Monster. Я просто не знаю, что снимать другое. Так, ну, опять ходим по островам. И, кстати, на зеркальном острове... на зеркальном острове уже есть Тирокс. И можно уже пробовать делать из баллариста. В принципе, мне маму импровизация рабами не рогашку больше не нужна. Если хочу сделать ферму из балларистов. Так, тут я Тирокса сделал, ну, чтобы на время не терять сразу. Приятного аппетита. Ах, ну ладно. Я, наверное, так и сделаю. Хотя пока не нужно. Пока, наверное, не нужно. А тут больше делать некого. Ну, хотя усталоса. Значит, усталосов будем делать. Скорее не знаю, усталоса мамонта или просто обычный. Наверное, обычный. Усталос. Ну, странно, если не получилось. Я думаю, что все получится. За кадром у меня теперь выводится чехарда на острове Янтаря. У меня получился дудук для шерстибеля. И мне для красоты нужен был еще один гудей. Я помню, на видео я продал ее, но мне сейчас он нужен. И у меня получился второй чародейчик. Второй чародейчик. Круто. Это было супер везение. Но мне нужен был Будей. Ну, подумал, если Будей смотреть, то, в принципе, ну, должен быть Будей. Ну, вообще про чародейчика я не думал, что он может получиться. Я просто так сделал. Не чародейчик. Ну, толком все. Больше ничего не было такого. Ну, сейчас получится жук, это будет круто. Ну и хорошо, что не получится. Уже сварливер получался. Ну, скоро уже, наверное, уже завтра будет сезон хулы. Наверное, в первую сразу же акций не таких не будет, просто хула будет. Так что я сразу же не буду выводить. Ну, то я взялся за выведение Вублина. Приятного аппетита. Еще мама с мужем. Остров псионики не нужен вообще для приятного аппетита. Для приятного аппетита все, то есть без двухэлементные, без растения и для птицы. Ну, типа 10 ударничков, 10 лягашек, 10 устоловцев.
А тут ударничек можно. Тоже в большом количестве. И, кстати, я когда... Мне он просто нужен дудук. Просто чтобы он был на острове тут. Он мне получился. У меня остался только Пустал и Банжуй. Здесь правильно назвал. Сейчас ухожу, собираю кристаллы, наверное, сразу прокачаю Зеркальный остров до 60 мест. Вот. Остров Вублина. О, 2 алмаза еще. Я еще ходил на остров времени. Прокачала до 95-го левела. До 95-го. И уже ловотека доступна. И мы же получим 605 звездочек. Но я больше намного. И 4 алмаза. Блин. Времени еще нормально. Через... Ну, завтра будет это... Сейчас посчитаю. Ну, где-то в час. Стоп. Да, в час. И потом шерстибели в инкубаторе. Но в инкубаторе есть уже яйцо. Ой. Прокачиваем. Я вообще не знаю, как назвать серию. Вообще так-то ничего не было особенного. Ну, наверное, потом подумаю. Скидка чего? Острова костюма валюта. Ну ладно, на этом все. Спасибо за внимание. С вами был YouGuide. И всем пока.